Дорогие друзья, давайте представим свидание вслепую в одном из одесских ресторанов. Love me tender, love me sweet, never let me go. ты тонко, да? А я у Анька, на ты и букет. Сейчас, подожди секунду. Значит, познакомимся. Букет подарю. Ага, понял. Чуть что? Встань. Тома говорю, встань, что лыпаешь на меня глаза. Давай, вставай, вставай, вставай. А ты сюда. За столік за столик посадив. Ага, Сделайте комплім'яр. Чи що? У тебе такі гарні коси є. А то моя буша Наташка под пацана стріла, ще нема вдаванки, а там по-другому як, Байдівський район. Подожди, а где лысая? <решит> да прыгалась в армию забрали, да, Ваня? Правильно. Хоть там с нею мужика сделают, а то реально вела себя как баба, Ваня. Ладно, вы тут определяетесь, я пошел. Подождите, а у вас соки есть? Соки? Есть. А почему в меню нету? Сейчас будут. Пожалуйста. Подождите, а свежевыжатые соки у вас есть? Что, фреши? Ну, логично. Логично. Дима, доставай мясорубку, люди фреш заказали, прикинь. <реш> Мадам, а вам какой с фреш? С мякотью, без? Без мякоти. Тогда еще и сыто Мамочка, девочка, сейчас порисовать. не волнуйся. Официант! Официант! Да? Пересадить нас в некурящий зал. А, -то. Хорошо. Дам вопрос. Все нормально. Четыре, два, три. В некурящий зал, да? А ёлки палки. Нет мест в некурящем зале. Замечательно. Ой, может вам музычку? Не помешало. Да. Димочка, дай телефон. <свес> Диджей-маньяк, диджей-тонг, блэк-эзвайт. Чуешь, Через... что? Ти така гарна, прям як я собі представляв, тільки щось одежде забагато. Чи що, Я розумію, може воно лічне, може воно десь тебе, знаєш, і йокне всередині, знаєш, може воно там візьме там тебе десь, не знаю. Ну я довший задати тобі цей вопрос. розумієш, тільки з камерою, бо пацани не повідять. Значит, Том, вы, не то, мне пацаны казали, что ты классно делаешь цели. Ну это, Том, ну вот это всем все нравится. Что? Эй, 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 -э? ну ты ха. Вот ваш фреш. Да, ну у вас и подача, молодой человек. Что, девочка? У меня такая подача. Раз подача ты лежишь, два подача ты холодная, понимаешь? Я вообще-то фреш, где трубочка и зонтик. Походу ты на солнце перегрелась. Ой, сейчас. А вот. Зонтик, мадам. Это кошмар какой-то. Давайте я сделаю заказ. Короче говоря. Да, ну попробуем. Я буду салат Цезарь. Нет его. Тогда телячий медальон с картофелем. В молоко. Тирамису есть? Тирамису есть, но нет его. А съесть вообще хотя бы что-нибудь покушать? Не, ну точно на солнце перегрелась. Я тебе фреш с мякотью предлагал. Ким, а ты мясорубку не помыл, а я что их мою? Тут и хотя хотят, прикинь! Через че, что? Через что? А ты была в Киеве в музее? Не поняла. Познавательная страничка для одесситов. Музей. клуб по типа. Основные экспонаты. Артем Милевский, Андрей Ермольников. Иногда заходил Черновецкий. Познавательная страничка для одесситов. Чуешь, Тома, -то, а ты была в Киеве в музее? Конечно была. Да. Ча на Казантипе. Нет, не ездила. Нет, ну по глазам не скажешь. Да. Ну, э, в смысле, в твоих глазах видно облик моря. Понимаешь? Слушай, давай по-честному. Я хотела тебе сказать... DJ Кон. Все время меня какой-то конь перебивает, Да ну, что же это, это такое? Бывает. Алло, вообще база? Да, везите апельсины, у нас фреш пошел. Не, сока выжималку не надо, мы нашли другой способ. Ну-ну-ну-ну-ну. Ну. Короче, я хотела тебе сказать. На самом деле, я очень давно ни с кем не встречаюсь. Я так готовилась к этому свиданию. Я думала, ко мне и приедет принц на белом коне, а тут... А -а -а, я понял, до чего ты клонишь. Томочка, девочка моя, не на Не наламай, я ж коса, та я, як не прочитана книжка, ти понімаєш? Хватит Так. Да, я да. даю тобі посіння да. шапку. Так, да, да. Поняв? стік, Тома, стік! для тебе, Поня, все, Томочка. Тебе побачив і зомлів. У грудях щось там обірвалось. З тобою в мріях я летів, і ми там Томка палко цілувались, Понимаєш? Ми цілувались з язиком. І в трохи попускали. Понялась, Тома, я чувствував себе дураком. Будильник, оп, все обервалось. А на самом деле то. Я, я понял, что ты именно той чоловік, та девушка, которого я хотел рассказать эти слова. могу сказать сколько лет живу столько и поражаюсь сколько людей столько и мнений э, кто выше бьет, той краще играет просто ребята сказали что текст это не главное главное подача